Привет, друзья! Такую вот интересную распаковочку хочу снять для вас. Получил такую интересную посылку с Алиэкспресса. Посмотрим, что же там. Что же там, очень интересно. Прям вскрываю, вы даже не знаете, что прислали. Может, вам даже будет интересно тоже, что же там такое. На самом деле, пока буду распаковывать, вы все поймете, что это такое за штука. И, может быть, даже захотите такую же заказать. Вот, максимально позитивная распаковка, максимально быстрая, без всяких лишних разговоров. Ну, много болтовни, конечно, но вы только посмотрите, как они здорово упаковывают. Здесь даже какие-то уголки прилеплены, пластиковые. Я такой первый раз вижу. Вы такое видели когда-нибудь? Напишите в комментариях. Вот уголки снимаем. Это чтобы не побились уголки, чтобы не побились края. Что же это такое? Что это такое? CEI Series Mini PC. CEI Series Mini PC. Это мини-компьютер. 8 cores, типа якобы 8 ядер. 8 ядер. Navy Blue. Beelink. Фирма Beelink. То есть это мини-компьютер фирмы Beelink. Видите, какой он маленький. Вот моя ладонь. Не самая маленькая, но средняя. Вот это мини-компьютер. Сейчас мы посмотрим, что у него там внутри. Ну-ка, открывайся. Ой. Оп. По упаковке я бы сказал, в принципе, норм. В целом. Откроем. Опа. Открыли. Здесь что-то красивое лежит. Что это? Hello. Это наклейка? Нет, просто надпись Hello. Видно, интересно, надпись это? Hello. CEI User Manual. На русском даже есть. Вообще это прислали мне откуда-то из российского города. Видимо, со склада в России. Не из самого Китая, как говорится, не из Алиэкспресса. Вот, тут вот за ленточки. Thank you for your choice. During the system boot process, if you cannot log in to your personal account, please turn off Wi-Fi and LAN, select the skip option and then log to your personal account in the system. Но это, да, это Windows 11, если ты не можешь, если у тебя нет учетки Microsoft, то непонятно, как там зайти. Это мы в курсе. Ух ты, это вот все, это вот компьютер такой. Смотри, оранжевая ленточка. Смотрите, какой классный, маленький совсем. Intel Core i5. Ну-ка. А здесь упаковка как у Apple. Не дать не взять. Опа. Прям как я бы сказал, Mac Mini. Не побоюсь этого слова. Спасибо большое. Made in China. Модель SEI. Quick Setting Button. Description. Press Delete to enter BIOS Setup. Press F7 to enter Boot Options Menu. Тут какая-то резиночка. Зачем-то. Сверху такая тканевая наклейка. Тканевая какая-то. Прикольная. Смотрите. 2 USB 3. 1 USB Type-C. Разъем для наушников и кнопка питания. Класс какой. Вот мне что не терпится. Посмотреть, что внутри там. Давайте посмотрим. Возьмем отверточку сейчас. Максимально быстро взяли. И попробуем открыть. Я думаю, что я никакую гарантию не нарушу. Да мне и это и не важно. Стоил он. Не помню, сколько денег. Сейчас на экране появится, сколько он стоил. Мне нужен компьютер для того, чтобы поднять на нем сервер, Exchange сервер и записывать для вас прекрасные ролики про Outlook. Ну и в общем, вообще-то Windows компьютер маленький вот такой не помешает. К HDMI его подключил. Хотя тут нет HDMI. Но тут есть... тут есть HDMI. Я же в другую сторону не посмотрел. Смотрите, здесь есть кабельная сеть, USB обычный для мышки и клавиатуры, DisplayPort даже есть и HDMI разъем есть. А вот разъем для питания. Я еще не добрался в коробке до питания, очень хочется открыть. Я понял, для чего вот эта резиночка. Для того, чтобы его вскрыть вот так. Оба. Скрываем. Класс, тут вентиляторик. Есть разъем для диска SATA. Вот тут вот ставится. Так, ну а добраться дальше как? Интересно мне. Раскручивать надо? Иначе непонятно, как в него добраться дальше. Вот тут есть винты. Я вижу вот этот винт. Вижу винт раз. Эти винты что держат? Они держат разъем или эту штуку? Сейчас узнаем. Риск – дело благородное. Винты все одинаковые, поэтому перепутать нельзя. Они держат разъем, понятно. То есть это не то, что я думал. Мне просто интересно, как туда добавляется память. И диск, собственно, SSD, который там M2. Хочу его увидеть. Ага, вот когда я открутил 4 внутренних винта. Это на самом деле было 2 винта. Вот этих крайних. То есть мелкие можно закрутить. Но в любом случае я открыл. Здесь видно, как установлен SSD. Видно? Вот SSD M2 установлен. И 2 модуля памяти. Где-то там процессор, видимо, с другой стороны. То есть все очень грамотно сделано.
И обновлять, апгрейдить можно. Вполне. Сейчас мы закрутим отдельно обратно маленькие вот эти винты, которые я зря открутил, потому что они держат материнку. И понятно, почему они не откручивались. То есть вот так открываешь, отсоединяешь разъем вентилятора и разъем SATA диска дополнительного второго. Это очень круто, что тут есть возможность второго диска. И вот эта вот крышечка, она держится на двух винтах, вот этих крайних. Давайте их вернем назад и обратно все соберем, чтобы все было красиво. Для апгрейда нужно выкрутить винты по диагонали. Это вообще очень круто. Я не ожидал такого качества исполнения. Так, все закрутил я очень хорошо. В итоге пришлось воспользоваться другой отверткой. Винтов должно быть ровное количество относительно того, что было в начале. Не нарадуюсь на эту Xiaomi-шную отвертку, вот на вот этот набор классный. Вот, еще раз покажу, вот такой вот. Отличный. Никакая электрическая отвертка не нужна. Так, закрутим. Что я могу сказать вкратце? Производит очень классное впечатление. Такой прям компьютер и металлические части. В общем, эстетично очень выглядит. Спереди и сзади. Посмотрим, что еще в коробке, потому что мы до этого что-то не добрались. Посмотрим же. Так, здесь есть дополнительная монтажная штуковина. Это крепление на стену, наверное, или сзади монитора можно сюда прикрутить. Так, есть блок питания красивый со своим разъемом, большой, толстый. Есть маленький кабель HDMI, совсем малюсенький. Ну, дотянется. Сколько он тут? Интересно. Я думаю, что это сантиметров 30-40. Ну это для того, чтобы крепить его сзади. Например, его можно за телевизор сзади закрепить. Вот у меня какая идея пришла. Прикиньте, крепить сзади к телевизору и Bluetooth клавиатуру мышь и управляешь им. Вот винты для крепления. И что это? Это дисплей. Нет, это HDMI. Побольше. HDMI кабель побольше. Такой подлиннее. А здесь тоже HDMI. В общем, два HDMI кабеля. Маленький, большой. Крепление к монитору или к чему-то там. Винты для крепления. Блок питания. Красивый. Закрыли. Засунем все обратно. Ну, в общем, такой вот отличный компьютер. Будем запускать на нем сервер или еще что-нибудь будем запускать. Посмотрим, как будет работать. Что скажете, нравится? Подписывайтесь на канал, ставьте лайк. Спасибо, что смотрели. Пока.